говоришь, там у тебя кашель, что делает? Кашель стимулизирует. А что это такое стимулизирует? Я такого слова не знаю. Это как это? Ну, он сначала нажимает на красный рычаг, и я кашляю, потом на зеленый рычаг, я не кашляю, и снова на красный рычаг, и я кашляю. Вот это и называется стимулизирует. Это процесс кашля своего такой, да? Ну да. Может, это симуляция называется? Когда кушаешь, кашляешь, когда не кушаешь, не кашляешь. Мультики смотришь, не кашляешь. Спать ложишься, кашляешь. Кушать надо, кашляешь. А как ничего не надо делать, не кашляешь? Может быть, это симуляция? Нет, стимулизир. Нет, стимулизир. Стимулизир? Ясно. Ну, когда к врачу пойдем, я ему расскажу, что это за болезнь у тебя такая, стимулизир называется. Только никакого не укола. Уколы? Вот если будешь так кашлять, уколы будем делать. Нет, Да. никакого укола. Запрещены уколы.